Так, ребята, смотрите, начинается ветер, уже пыль поднимает, все поднимает, это ужас. Взрывает уже деревья, крыши, народ уже текает с площадок, сейчас что-то будет, ужас, ужас творится, уже напишешь, что взрывает уже даха, он пыль поднимает, мусор, все, сейчас все, мусор начинает разлетаться, все, ой-ой-ой, что-то уже будет. А теперь, ребята, буря прошла, солнце вышло и дождь пошел, дождь хлопотит, ветер сильный, ужас, вот как видно, солнышко светит, а дождь идет. Вот. И ветер, и буря, и дождь, все вместе. Ну, туча пошла стороной, дальше, ну, дождь сильненький. Люди бегут, все бегут.